Ребята, всем привет! Я сейчас собираюсь готовить котлеты. В общем, котлеты буду делать в кляре и обволакивать их отдельно еще в... То есть порцию буду делать в манке обволакивать. То есть и так у меня будет. Сейчас сначала помою посуду, пока у меня сковорода разогревается. Вот. В общем, Маша ушла у меня в школу, а Ваня пришел со школы. Тут накормила их, и нужно будет сейчас быстренько помыть посуду. Вот. Так что приступаем. Сегодня у нас на улице относительно не так холодно, но идет морось такая, дождик, да, и очень-очень грязно вообще. Прям сыро. Ну, у меня вот открытое окно, и, в принципе, не холодно. У меня уже машинка там достирывается. Вот. Вчера ничего не снимала. Решила перерыв сделать небольшой. Вот. Вчера вечером полы все перемыла. Ну, вот, в общем, как-то потихонечку, помаленечку доживаем, да, вот эти вот дни. Надеюсь, что скоро уже все-таки будем готовиться к переезду. Вот. Так. Сегодня поедем, нужно будет отослать осину, заказала девушка. И заберем Машу со школы, наверное, купим побольше молочка на 2 дня, потому что Саша будет работать. Он завтра уже заступает на дневную смену. И, ну, чтобы не ходить, здесь грязно очень сильно, знаете, по магазинам. Пока дойдешь, знаете, надо болотники одевать до колен и выше. Ну, чтобы уже все, как бы дома все продукты были. Вот. В общем, поедем купим. Я достала фарш. У меня фарш просто перекрученный, без соли, без всего. Я сейчас все подсолю, поперчу и приступим к приготовлению. Достала 2 пакетика, потому что, ну, сами знаете, что семья большая. И Саша завтра на работу нужно будет взять. Так что... Вот так, ребятки. Так, что дальше делаем? Дальше мы солим.
Неудобно в перчатках. Так. Так, перемешиваем все. Котлет много получится. Они быстро уйдут, в принципе. Так, добавляю перчик. Так, сейчас мы получше. Сейчас добавим ей 2 штучки. И немножко соды. Сода последняя, надо купить соду, я ее все забываю купить. Вот. Сейчас мы... Половинку ложечки чайной. И все перемешиваем. Так, ну что, налепила котлеток. Закрываю крышечкой, пускай они у меня жарятся. Сейчас, наверное, еще одну партию сделаю. Сейчас посмотрю, есть ли у меня еще манка. Ну, в общем, половина таких, половина в кляре будет. Потому что в кляре мне прям Маша заказала. Говорит, мама, сделай, потому что мне очень-очень нравится. Она прям без ума, когда котлеты в кляре я делаю. Ей очень нравится. Вот. Ну и, в принципе, хочу показать вам нашу погоду. Гляньте. Вот такая у нас грязь. Представляете, вообще? Даже пройти вот от подъезда до мусорки. Представляете, какая грязь. Пока дошел, и все сапоги грязные, что вообще. Вот так. Пока котлеты мои жарятся, хочу немножечко поговорить об вот этом средстве, да, от кашля. Помните, я вам говорила, хрен, лук, чеснок, мед. Мы сделали вчера 2-ю баночку уже. Мы ее сейчас принимаем для профилактики всего раз в день. То есть мы покушали, вот, допустим, Маша встала, да, она перед школой кушает, и я ей обязательно даю ей эту ложечку, да, чайную. Все, как бы для профилактики этого нам пока хватает. Результатом мы довольны. Во-первых, на начальном этапе, вот неделю, да, Маша пила, она уже у меня там после болезни была, у нее прям очень хорошо отходила мокрота, прям очень, откуда она взялась. А в принципе-то она сильно-то и не болела у меня, да, там небольшое воспаление в горле было, да, как бы. Но мокрота отошла, я вам хочу сказать, очень хорошо. Ну и сейчас мы
для профилактики, потому что дети ходят в школу, ездят в автобусах, да, и чтобы, не дай бог, где-то что-то не подхватить, да, или как-то себя обезопасить, вот мы это средство принимаем. Вот, ну, сейчас я вам наглядно покажу. Я тоже, мы потому что тоже с Сашей ездим в магазин, да, и как бы ты ни защищал себя, маску не одевал, все равно это очень чревато последствиями, потому что есть наглядные примеры наших знакомых, которые очень сильно заболели. У них, конечно, не ковид, да, но очень сильное воспаление легких. И, ну, это очень серьезно. Так что будем, в общем-то, себя как-то защищать, да, потому что таблетки тоже не всегда хорошо. Конечно, я не против таблеток ни в коем случае. Таблетки тоже есть моменты, когда спасают, ну, что там уж говорить. Но, тем не менее, как-то оберегать себя можно какими-то вот такими средствами на ура. Вот. Ну, смотрите, вот я беру ложечку, да, и водой запила, на себя капнула, ну, как обычно это. Вот, и все. Я просто ее глотаю, как таблетку, водой запила, и, в принципе, никакого ощущения такого прям сильного, резкого я не ощущаю. Ну, вот как-то так. Вот хотела вам немножечко такую ремарочку внести, да. А вообще, кто повторил вслед за нами вот такое средство и пользовались ли вы им? Напишите мне, пожалуйста. Так что я прям вот вам рекомендую. Но опять же повторюсь, ни в коем случае, ребята, не употребляйте это средство в целях профилактики на голодный желудок. Даже хоть в целях профилактики, хоть, не дай бог, там вы заболели, да, обязательно после еды. Потому что все-таки средство, оно очень такое, да, ну, сильное, да. Потому что хрен, чеснок, это все такой раздражитель прям хорошие, а, как правило, желудки у нас у всех не особо так здоровые, да, будем говорить. Ну, чтобы не спровоцировать дальнейшую слизистую, да, какое-то воспаление, нужно именно на сытый, хорошо желудок, когда человек поест. Вот. Ну что, а я пошла уже переворачивать свои котлетки и продолжаю дальше их готовить. Так, ну что, котлетки перевернула. Видите, какие они красивенькие получаются. Я в последнее время не люблю в муке их обваливать, потому что этот нагар такой получается, ну, не особо мне нравится. Вообще нужно мне либо купить, либо самой сделать панировочные сухари. Тоже очень хорошо, и не получается это, вот, знаете, нагара, да, как от муки. Вот. Так, ну что, а я буду подготавливать. Хочу сейчас посмотреть, еще манка есть ли у меня или нет. Так, ну что, манка у меня нашлась. Еще, конечно, тут, в общем, хватит все. Все у меня хватит, все сама. Так, ну что, котлет я нажарила, все, собираюсь за Машей. Маша уже позвонила, сейчас последний урок. В общем, поедем за ребенком, потому что погода, знаете, не особо такая хорошая. Ну, как раз в магазин заедем за молоком, по-моему. Вот, так что удачи мне. Что рассказываю, как отучилась. Сегодня 4 урока. Что-то освещает у меня. Вот. В общем, поехали. Мы сейчас в светофор съездим. А потом уже домой. Что ела? Я ела сосиску и лапшу. Никто не заболел? У нас девочка одна, у нее, ну, то есть ей ставили манту, и у нее вчера была температура, горло, сопли, но она пошла в школу, потому что только в 3 приема. Отлично. Это вообще... Так ходит, заражает. А что дома не отсиделась? Я у нее спрашивала, она сказала, что не могу оставить.
Тут представьте, какие родители. Вообще. Если твой ребенок болеет, о чужих детях тоже думать, что могут заболеть. Это вот как, нормально? Нет? Ну что, мы приехали уже домой. Заехали, купили молока в светофор. Будет убрать. Тут мои котлетки. Тут в кляре котлеты. А это просто котлетки. Нужно будет помыть посуду. Я хочу лапшичку. Сковородку. Я хочу лапшичку. Ну, сейчас. Здесь хочу чаек попить с черемушным вареньем. Ну, вот как-то так. И хочу сейчас с вами маленько поболтать об нашей квартире. Так, ну что, рассказываю новости сегодняшнего дня, да, которые про квартиру нашу. В общем, мы сегодня заехали, ну, поинтересоваться, все-таки состоится наш переезд после 20-го, как обещали, или нет. В общем, зашли мы, получается, в последний подъезд, да, который там делается. Ну, в общем, заходим. Там идут еще, ну, какие-то работы, да. И, в общем-то, ни обоев, ничего нету. Так, квартиры. Ну, мы поднялись на второй этаж, потом спустились, а потом прошли вот. И там, в общем, штукатур, женщина. Ну, мы спрашиваем, я говорю, вы, наверное, до 20-го не успеете, потому что, ну, работы не выполнены, да, в подъезде. Она говорит, нет, все успеваем, потому что эти квартиры, говорят, под саму отделку. А те подъезды уже как бы готовые, все, не переживайте, все заселят, потому что, говорят, все, там они уже под ключ, все сделано. Ну, все, мы маленько выдохнули, так скажем. Вот. Ну, как бы, конечно, поначалу подрастроились маленько, да что ты, увидели, да, такой вот результат, что, ну все, слава богу, все хорошо. Ну, сказала, что после 20-го будут заселять. Планирует как бы начальство все. Вот. Ну, вот такие вот у нас новости. Будем ждать. Осталось совсем чуть-чуть. Буквально. Так что уже в предвкушении, да, этого самого момента, когда отдадут ключи. Вот. Ну что, я попила чаек. Сейчас помою посуду. Нужно будет еще... Сейчас поставлю тесто на хлеб. Потому что хлеба не так много осталось. Вот. Вот. Как-то так. Гоша ходит, бананчик кушает. Да? Да, и смотрю Валерку. Познавательно. Вкусно тебе? Угу. Ну, вот так, ребятки. В общем, ждем. Ну и, наверное, на этом буду заканчивать свой день, свой влог. Спасибо за просмотр. Обязательно пишите нам комментарии, ставьте лайки. И подписочку. И всем Пока-пока.